4 дня назад мой товарищ Юрий Мухин выпустил на своем именном канале ролик «Бревна в глазах артистов в роли Путиных», который к настоящему времени просмотрело всего 3000 человек. И это неудивительно, потому что при моей попытке зайти по ссылке на этот ролик меня YouTube предупредил. Я точно уверен, что хочу посмотреть этот. Содержимое ужасное и может вас как-то покоробить. А когда я согласился и прошел, то не видел кнопки «Поделиться», то есть рассказать кому-то из друзей об этом ролике. YouTube не рекомендовал. Оно и понятно, ведь истинные хозяева этих кукловодов, которые управляют артистами профессии Путин, сидят за океаном в Америке. Только мировой гегемон может управиться, и было бы грешно не воспользоваться этой ситуацией и не стричь купоны выгоды от того, что Россия реально управляет не пойми кто для народа. Но для истинных хозяевов-то точно известно, кто управляет. Я предлагаю вам пройти по ссылке в описании к этому ролику и поделиться в своих соцсетях, разместить на своих каналах этот ролик, смонтировав его, как это сделал я со своим вступлением, либо без него, максимально распространить его. На нашем канале 2 дня назад я провел опрос, который по сути означает: вы уверены, что вопрос двойников убитого президента Путина – это важный вопрос? И 27% ответило на него утвердительно. 72% сказало, что это не имеет большого значения. Ну и третий вариант ответа какой-то был. Но 27%-то уверены, 27% считают, что это значимо. Ну а то, что большинство, как правило, заблуждается, так тут ничего удивительного для нас в этом нет. Предлагаю вам посмотреть дальше этот ролик целиком. Логика проведения мировых афер определяет одинаковость действий аферистов. Скажем, в ответ на обвинение в совершении аферы, в опровержении доказательств того, что это не реальность, а афера, сами аферисты никогда не оправдываются. Они просто молчат. Однако и оставить обвинение без какого-либо ответа аферистам тоже нельзя. Посему аферисты нанимают, как правило, формально не имеющих к ним отношения подлецов и дебилов, и поручают им оправдываться вместо себя. Поручают вызвать сомнения в доказательствах того, что аферисты провели аферу. Но поскольку эти нанятые оправдальщики, как правило, тупые и ленивые, и сами ничего придумать не могут, то аферисты негласно снабжают их различными доводами. К примеру, так происходит до сих пор в афере с высадкой американцев на Луну, когда сама НАСА тупо молчит уже свыше 50 лет, но зато во всех странах есть соответствующие сайты, на которых помощники НАСА как бы объясняют ослиные уши, венчающие все материалы по высадке американцев на Луну. До последнего времени определенного рода исключением была афера с убийством. Для простоты я исчезновение считаю убийством президента Путина и замена его артистами под управлением неизвестных кукловодов или режиссеров. Миллионы страниц в интернете и миллионы фото доказывают, что вместо настоящего Путина обозначают президента России артисты. А добиться ответа от обязанных отвечать лиц, генпрокурора или директора ФСБ, невозможно. На миллионы страниц доказательств того, что Путина уже давно нет, не было ни единого материала с доказательством того, что Путин жив. Но в последнее время что-то случилось. Возможно, Валерий Парфенов доконал депутатов Думы своими письмами, но наконец появился и некий помощник ФСБ, судя по 400 тысяч подписчиков, достаточно популярный блогер, обманутый россиянин, который вместо ФСБ взялся доказать, что нет никаких двойников Путина, и что разные лица на фото и видео вместо Путина объясняются тем, что Путин, дескать, и ботокс себе вкалывал, и косметические операции делал, чтобы выглядеть молодым и красивым. Вот от этого его лицо на разных фото такое разное. Зачем Путин свою рожу менял и менял, блогер не пояснил. Ему, видимо, и так понятно, что пидорасы на посту руководителей государства могут заниматься подобными омоложениями, что понравится своим любовникам. Этот обманутый россиянин как-то не сомневается, что Путин это пидорас, просто блогер не говорит об этом. Его подобным это и так понятно.
Однако совершенно ясно, что сам блогер ничего не искал и не анализировал, а доводы для этого ролика, набравшего почти 700 тысяч просмотров, ему предоставили ФСБ. Я сужу это потому, во-первых, что этот обманутый россиянин поднял нюанс настолько редкий и даже необычный, о котором не говорил ни я, ни кто-нибудь из моих единомышленников. Во-вторых, этот блогер не проводил те исследования, которые якобы провел. Но дадим ему слово. Здравствуйте. Меня удивило, как много людей в ролике о болезни Путина пишет, что он давно уже умер, а страной правят какие-то двойники. Я решил собрать вместе все, что известно о двойниках Путина, рассмотреть все аргументы за, аргументы против, разобраться, понять вообще, есть ли у Путина двойники, сколько их, и, может быть, действительно он умер, а страной управляют его клоны. В интернете есть целая таблица этих двойников. Их даже называют по именам. Удмурт, Говорун, Кучма, Дипломат, Синяк. Я не поленился, нашел все фотографии этих двойников крупным планом и обратил внимание вот на такую вещь. У оригинального Путина на фотографиях 2000 года есть пигментация на роговице левого глаза. Эта же пигментация видна на всех его фотографиях. Вот двойник Дипломат с плоским подбородком. Вот двойник Говорун, которого якобы сажают на прямую линию. Вот такое же пятно есть у ботексного Путина. Вот Путин Удмурт, а вот Путин Синяк. Можете взять любую его фотографию, увеличить левый глаз и увидите затемнение, увидите темное пятно на нижней части роговицы левого глаза. А почему нет? Давайте возьмем фотографии артистов, играющих роль Путина, и посмотрим, есть ли на всех этих фото пигментное пятно на роговице левого глаза. У настоящего Путина оно действительно было. Однако уже давно перестали идентифицировать людей по роговице глаза. А раньше ведь такое пробовали. В связи с тем перестали, что начали делать контактные линзы, на которых можно воспроизвести рисунок любой роговицы. Однако контактную линзу лучше не применять, когда вас могут толкнуть. Поэтому на фото артистов-хоккеистов в роли Путина такого пятна нет. Мало этого. Если у артиста нормальное зрение, то линзу вообще могут забыть вставить в глаз. Мало этого, могут вставить ее небрежно, и пятно окажется не там, где у настоящего Путина. Короче, в интернете полно фотографий, на которых у артистов, играющих роль Путина, нет пигментного пятна, как у Путина. А это, во-первых, говорит о том, что этот блогер сам эти фотографии не искал, ему их прислали из компетентных органов. Во-вторых, большое ему спасибо, поскольку он привел еще одно доказательство того, что Путин убит и вместо него на сцену выводят артистов. Ну и вывод, которым обманутый россиянин закончил свой ролик. Все физиологические отличия легко объясняются пластическими операциями. А сомнений в том, что Путин делает себе эти пластические операции, у меня нет. При этом на всех фотографиях Путина, которые я видел, у него одинаковое запятнение на нижней части роговицы левого глаза. Те люди, которые знают Путина лично и регулярно с ним общаются, вели бы себя совсем иначе, если бы с ними разговаривал двойник. А вот теперь о том, как ведут себя люди, которые видят, что вместо президента двойник. Речь идет о когда-то активном участнике уничтожения СССР, лично знавшем настоящего Бориса Ельцина, умершего и замененного в 1996 году артистами. Речь идет о Германе Стерлигове. Вот он уже в настоящее время отвечает на вопрос об артистах в роли президента и о том, как на них реагируют политики. Ну, вы, наверное, знакомы с автором Юрием Мухиным и клоном Ельцина с его книгой. Я еще удивляюсь, как этого человека не убили. То есть у вас вообще как бы есть эта информация, если это для вас не секрет, что на самом деле Ельцин умер во время второго тура в 96 году. То есть с 96 года Ельцина уже больше не было. Были вот эти обрезанные пальцы. Я вчера лично сам не поленился фотографии посмотреть. Мочка уха вот действительно отличается. Особенно, когда он Путина выдвигает. То есть там уже его нет, Ельцина однозначно. То есть у вас, может, какая-то есть информация? Вот Рохлин же пытался это раскрыть. Кстати, причину убийства Рохлина, что они скрыть хотели. Рохлин, Лукашов и депутат Салий. И Светлана Горячева, еще бывшая коммунистка. То есть вот что-то вам известно по этому поводу? Да. Я вот жив до сих пор, смотрите на меня. Я первый поднял вопрос о том, что Ельцин двойник, когда он был жив. Я столкнулся с ним на праздновании 850-летия Москвы, мы сидели рядом на трибуне, но он сидел сзади, я сидел, а он проходил прямо через меня, и мы столкнулись не то, что на расстоянии, а живот к животу. И я увидел просто в упор, что это молодой, здоровый мужик, а никакой не больной Ельцин. Я вернулся в офис, написал тут же письмо в Государственную Думу официально, в открытом виде. И мы отвезли, распространили его и потребовали генетической экспертизы Ельцина. Я тогда еще не относился к врачам как к колдунам, поэтому согрешил, требует такой мерзости генетической экспертизы. И буквально на следующий день выступил Жириновский и довел ситуацию до абсурда, что типа требуют там генетической экспертизы Ельцина, там, и все ржали, там вся Дума ржала, ну как и умеет это делать Владимир Вольфович. Все посмеялись, тем была снята, то есть ее заглушили сразу. А тогда, я думаю, Ельцин был, это был не Ельцин, ну, по крайней мере, вот на праздновании 850-летия Москвы это был не Ельцин.
Это я вот свидетельствую. Я об этом говорил и говорю, никто меня не убил за это. Я не скрываю этого. 850-летие Москвы было в 1997 году, то есть через год после того, как Ельцин умер, и об этом, безусловно, знали все депутаты Думы. А что касается Стерлигова, то кому была нужна кинетическая экспертиза, если он признается, что сам безо всякой экспертизы видел, что это не Ельцин, а артист? Нет, Стерлигов в те годы, послав глупое письмо, помалкивал, а в Думе требовал проверки идентичности президента депутат от КПРФ Александр Салий, умерший в 61 год. Но Стерлигов, как видите, хотел он этого или не хотел, но подтвердил, что артисты в роли Путина не на пустом месте взялись. И историю свою ведут с 96 года, когда преступная банда заменила президента России, выставив вместо тогдашнего президента Ельцина артистов.